Дякую вам за те, що залишаєтеся з громадським. Тут так сталося, що поруч проходив Сергій. Іванов, блогер з Луганської. Ми вирішили запросити його до студії і спитати в нього його думку стосовно призначення Геннадія Москаля. Нагадаю, що Геннадій Москаль днями було було його призначення, було головою Луганської ОДА Геннадій Москаль, новий голова Луганської ОДА Сергія Іванова, будемо питати. Сергію доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от ви як блогер, так і як взагалі луганчанин, як людина, яка дуже так близько знайома з ситуацією на місці. Як ви оцінюєте призначення Геннадія Москаля головою Луганської ОДА? Я вас це назначення позитивно. Ну, більше, більше позитивно, ніж негативно. На самом деле мы все прекрасно понимаем, что сейчас Луганская областная госадминистрация это ну, место что-то вроде ада только на Земле да? вот, и в Восточной Украине. Я думаю, что здесь есть несколько факторов, которые мы должны учесть. И чем руководствовался, очевидно, президент и сам Москаль, соглашаясь на эту должность. Месяца полтора-два назад я виделся с Москалем Геннадий Геннадьевичем, да, по-моему, Да. Вот, с Геннадием Геннадьевичем я встретился в эфире одного из телеканалов, и мы с ним долго разговаривали по этой теме на эту тему о, о ситуации в Луганске. Ну он, как водится в его стиле, в таком очень интересном, критиковал действия силовиков, критиковал действия местных властей, и я ему спросил, говорю вы же были на, у нас губернатором, а вы вернулись бы сейчас. Он ну, сделал вид, что перекрестился. Вот, говорит, хотя, говорит, ну как, но ну, если бы сказали, то есть как бы, если бы государство потребовало, то естественно стал бы. То есть как-то в таком контексте был разговор. Я думаю, что Москаль это очень серьезная фигура. Это опытный милиционер. В том, что он очень хороший милиционер, это признают даже лица, имеющие отношение к криминалитету. Вот, это признают его коллеги. Он очень опытный интриган, куларный. То есть мы прекрасно понимаем. Ну, то есть а мы, как это может ему ты вот зараз? На а так, потому что у нас законодательство, украинское законодательство, к сожалению, построено таким образом, что у нас губернатор, по сути дела говоря, это никто. То есть да, это человек, который отвечает за какие-то, за развитие региона, человек, который отвечает за какие-то основы внутренней политики, за здравоохранение, за какие-то вот процессы. да, Но он не имеет никакого влияния на силовые органы даже координацию он осуществляет, вот согласно закону, может постольку поскольку. То есть ему никаких реальных э, э, рычагов он не имеет. А в свете того, что мы все-таки стали уже парламентская президентской республикой, тем более, понимаете, то есть если раньше да, губернатор представлял президента, который хотя бы там мог, скажем так, влиять и на Кабмин в большей мере и так далее, вот, то сейчас, по сути дела, говоря, губернатор это, э, ну, в принципе никто вот поэтому э, наши губернаторы они как правило используют либо свои э, какие-то навыки вот такие кулуарные да, кулуарного общения либо используют денежные ресурсы и, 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 и опять же навыки кулуарного общения как это делает скажем тот же коломойский Но, да, который защища у Москвы. Нема, Но зато это человек, который очень, в хорошем смысле этого слова хитрый, это человек, который, безусловно, обладает авторитетом, очень умный человек. Вот. И я думаю, что его назначение призвано в первую очередь обеспечить хотя бы подобие какого-то вот эм, слаженных действий да, э, на территории Луганской области почему потому что губернатор то является и э, он, я не знаю по моему член штаба по ато. Вот. Не глава, а то да, областного, бен, а он является бен, то, ли, то ли первым заместителем, то ли так. Вот. Он призван сбалансировать действия наших силовиков, поскольку в Луганской области среди силовиков, конечно, происходит самый настоящий раздрай. Милиция работает в одном направлении, прокуратура в другом. Комитетчики, те, которые сдали СБУ, еще вчера ходили перемотанные колорадскими лентами, триколорами, сейчас продолжают крышевать бизнес, точно так же, как и милиция. Вот. Только на тех территориях, где нет э, оккупантов. Вот. И я думаю, что просто уже утомил. Народ, неоднократно роптали. Я писал об этом неоднократно, о том, что вообще тоже народ по этому вопросу. Поэтому и теряет таким образом: государство теряет симпатиков Украины в лице жителей Луганской области. Поэтому туда специально направляют такого сильного человека, которому, кстати, нечего терять, потому что ему 64 года и уже 65 лет, он может сказать. Всім спасибо, всі свободу. А в цьому контексті от цікаво, от ваша думка, цікаво, які буде він вживати кроки для от того, щоб стабілізувати ситуацію в регіоні підконтрольному. Що він буде робити? От він призначений, з чого почне? Я думаю, що він оберег всіх силовиків і каким-то образом доведе до них позицію президента по. что можно делать, чего нельзя делать, и как нужно сопротивляться в контексте даже вот принятых этих законов. Вот, то есть он будет обеспечивать и контролировать и докладывать президенту о, о, о том, о ходе а то либо о ходе исполнения вот этих вот законов, которые навязал нам Путин. Вот. Кроме того, он будет, безусловно, заниматься э, очищением, может быть, используя админресурс, да, то есть у него-то нет таких полномочий, но, однако, он может обратиться вполне с письмами в адрес Президента, премьер-министра, э, министров профильных. Допустим, вот э, у нас поступают сигналы, неоднократно они не поступают, а произволе, которые творят работники милиции Луганской области, либо работники СБУ, да, которые там, начиная от, как я вам говорил, уже крышевания бизнеса и заканчивая похищениями людей. Вот. То есть, очевидно, все эти вопросы он будет призван решить. Я думаю, что для него, по большому счету, если он на это согласился, хотя по. Насколько я знаю, он не идет ни по каким спискам парламента. Для него, конечно, было бы неплохо закончить свою работу в опостасе народного депутата этой каденции и дальше уже, как говорится, никуда не рваться. Однако то, что он согласился, сам факт, то, что он согласился на работу на таком непростом участке, на работу в области, которая наполовину оккупирована русскими и коллаборантами, вот, это как бы, ну, я думаю, это вызывает уважение. Ну, тут же деякие специалисты зазначают, Що е, власне трошки є брак господарського досвіду Геннадія Москаля? Е, як він буде вирішувати от інфраструктурні питання в Луганську? Ви тільки що самі сказали, що там є дуже багато проблем. Зокрема, ну, е, почав він з того, що е, з Уніан, він здається розказав стосовно того, що він планує об'їхати Луганську область і під, підконтрольний йому. Е, Міста, містечка, які залишилися, так, а що далі? Ну, Він об'їде, він подивиться, де є в нього влада, де в нього нема влади. А що, що далі? Дело в тому, що Луганська область вже давно управляється сама, сама по собі. Вот ті міста, які не покорились терористам, и оккупантам. Север Луганщины, э -э сельские районы многие, вот, они давным-давно успешно справляются сами. И областная власть, я писал об этом в том числе, кстати, и в блоге на «Украинской правде», и областная власть лишь мешает им, вот, то есть каким-то образом отжимая у них постоянно, то деньги какие-то требуя, то э -э наклоняя этих бизнесменов с помощью админресурса и военных и так далее. Вот, поэтому я не думаю, что у него станут какие-то а а глобальные проблемы перед в части, точнее, восстановления экономической инфраструктуры Луганской области. Там, где Луганская область сохранилась украинской, там все работает. То есть, им, ей дальше надо планомерно развиваться, потому что это в основном фермерские места. А вы знаете, у фермеров бардак бывает редко. Почему? Потому что, если фермер допускает бардак, то он уже очень скоро перестает быть таковым. Вот. Что касается регионов Луганщины, хлебных регионов, так сказать, ну хлебных, приносящих деньги, где имеются залежи угля, где процветают копанки и продолжают процветать. То есть у нас, чтобы вы понимали, по большому счету, то есть даже не изменились крыши. Вот если вы, если кто-то думает, что копанку, красный луч, там где много копанок заняли террористы и русские оккупанты, то и Ефремов перестал из-за этого с Королевской получать деньги с копанок, то они заблуждаются. На самом деле они получают их точно так же. И точно так же они идут, потом дают кому-то чемоданы где-то здесь уже в новой власти, да, и те позволяют и королевская и Ефремову находиться на свободе. Иного объяснения не нахожу. Просто напросто их пребыванию на свободе. И одного, и второго. Вот. Точно так же Ахметов, точно так же ну, масса других людей, которые, скажем так, э -э, аффилированы с этим бизнесом. Вот. А там уже не, Москаль уже не будет играть, конечно, никакой роли. Единственное, что он, конечно, я говорю, как опытный интриган, а что такое интриган? Это человек, не, который не просто какие-то политические получает э -э, дивиденды от э, изумения плести Интриги. Это человек, который может, например, между собой столкнуть лбами какие-то преступные группировки, которых очень большое количество сейчас на территории Луганской области. Это человек, который может каким-то образом избавиться от каких-то руководителей, которые тесно коллаборировали с оккупантами. Я перечислял их по фамилии на всех. У нас начальник управления экологических ресурсов облгосадминистрации. это человек, который призывал Януковича на видео залить кровью Майданы, который э, зачитал постановление Луганского областного, Луганского областного совета о неподчинении Киеву. Это сепартист, человек, который должен сидеть в тюрьме, на 15, он должен сесть на 15 лет, и мы должны были уже забыть о нем, понимаете, если бы у нас работал Махницкий, Ярема, Аваков, да. Вот, который вместо того, чтобы соваться в различные партийные списки, должен работать милиционером. Вот, кстати, вот в этом вот. контексте хотел задать вопрос: а кадровые изменения будут вот у него в аппарате, вот у Москаля? Как вы думаете? Я искренне на это уповаю. И со своей стороны, если он будет в этом нуждаться, поскольку мы знакомы, я, возможно, даже дам ему какие-то рекомендации, направлю, может быть, даже открытым письмом или опубликую их через средства массовой информации. И, естественно. Но я считаю, ему нужно сменить всех начальников управления. Сейчас управление внутренней политики возглавляет э, Дималя. Неплохой парень, но он же дилетант совершенно и профан. То есть человек, который не может ну, в сети есть образчики его творчества, он исполняет, знаете, вот такие песни в стиле Филиппа Киркорова и не может написать, можете зайти на любую, на, на страничку и почитать, человек, который не может запятые элементарно поставить. мне кажется, не имеет права занимать пост начальника управления внутренней политики области, да. Кроме того, у нас, я же говорю, сохранилась целая куча людей, которые, вот начальник управления у нас до сих пор малыш, это человек, который умудрился купить самый дорогой тамог в мире. Вот э -э нажить на нем там, я не помню, там. Не какое-то огромное количество миллионов поделить с бывшим губернатором Престюком, который был ставленником Ефремова, ну и так далее. Вот. Человек, который осуществлял поборы с врачей, с самой нищей категории, с одной из самых нищих категорий вообще украинского общества. Ну, человек, который является коррупционером просто 999-й пробы. Вот. Он до сих пор продолжает работать. И он, кстати, был зам, зам главного врача ЛНР, министра здравоохранения ЛНР. Он продолжает работать. То есть я думаю, что все эти вопросы надо решать. Те вопросы, которые не решала предыдущий губернатор Веригина, поскольку была замешана в коррупционных схемах, в том числе и Ефремовских, по самое я не хочу. Вот у меня ну, сейчас остался последний вопрос, который я хотел задать вот, новому главе. Область госадминистрации придется частично работать и с той частью Луганской области, которая не под контролем сейчас украинской власти. Каким образом он будет строить это сотрудничество и к чему это может привести и к чему нужно стремиться? Многое будет зависеть от того, останутся русские или уйдут русские. Почему? Потому что вести переговоры с русскими не имеет смысла. Это все равно, что перевести переговоры с каменной стеной, понимаете, да? Вот. То ее может, может разрушить, разрушить только ее архитектор. Если же на месте останутся вот эти коллаборанты наши лобильные, то Москаль, как опытный и умный управленец, он их, я думаю, расшатает очень быстро. Вот. Я думаю, что он обязан будет вести с ними какие-то переговоры, поскольку очень такие серьезные инфраструктурные вопросы, Вопросы завязаны на, на тех регионах, которые сейчас, к сожалению, подконтрольны оккупантам и их пособникам. Вот. Поэтому я истил и я как бы уповаю на то, что все-таки русские отойдут, оставив на месте вот этих вот наших ватных братьев, так сказать, прости господи. Вот. А с ватными братьями Москаль разберется, поскольку. Ну, давайте будем. Я не, я не пою ему оды, но реально это как бы это лучший вариант. Я предлагал назначить губернатора Луганской области: либо бандита, да, который сможет просто-напросто сколотить бригаду и будет по ночам отстреливать, либо милиционера, вот такого, как Москаль. Поэтому я думаю, я не знаю, понимаете, я же не считаю себя умнее москаля. Он гораздо умнее и опытнее меня. И что он собирается делать? известно только Москалю самому. Вот. Но я почему-то уверен, что у него есть какой-то хитрый план. И, возможно, это назначение в том числе было согласовано в рамках почему-то остающихся, до сих пор пребывающих под завесой секретности договоренности Путина и Порошенко. Вот таким вот образом. Хорошо, Сергей, спасибо вам большое.